Сегодня 21 что у нас 21 ноября, 7 утра, без 5 где-то так. Я уже на платформе. Дождя нет, но, кстати, в воздухе влага. Сама обожаю ночную, везде ночью люблю. Я, наверное, ночной хищник. Это мне комфортно ночью. И даже работоспособность ночью у меня намного выше. Ну, часов до 2, до 3. Потом, да, усталость. Потому что встаю я в 6 утра всегда, в любом случае. Поеду я на дачу. Но это в Москву. Электричка. А моя оттуда приедет. Через час 20 я буду у себя на платформе. Полчаса по лесу. Сниму что-нибудь, вам покажу. Надюшка сказала спать, она не спит. Санок стала меня провожать. Глупая девочка. Спала бы. Красивое зрелище вот это. Гирлянды. Это не иллюминация, это сортировочная. Это сколько лампочек, столько и путей. Представляете, там развилка такая. Ну вот я уже почти на месте. Время 8:20 где-то, 25. Тепло, расцвело. И туман. Туман такой заметненький. И тишина. Что мне здесь больше нравится, это тишина. Она по сравнению с Москвой просто оглушительная. Ну, в лесу снимать сейчас нечего. Там дома что-нибудь сниму. У каминчика. Ну, вот я и дома. Честно говоря, я считаю это своим домом. Вторым, первым, не знаю. Я не делю. Даже не определяю, что мне больше дом это или в Москве квартира. Просто считать своим домом. Вторым, первым. Одним из двух. Так назовем. Сейчас пробегусь по участку. Это всегда очень так волнительно, когда заходишь. Давно не был. Соседей никого, естественно. Может, здесь, вот не знаю, труба не дымится. Здесь часто бывают запущение, конечно, такое. Дровишек мне хватит до лета. Может, весной еще подкуплю, не знаю. Решу. Пока есть. Ну, срач, прошу простить за это, извините. Что делать? Потому что обычно уезжаешь в спешке. Все закрыто. Все нормально. Никто не лазил, вроде бы. Да. Здесь не то, что консервация, ну так. Все лишнее убрано. Пойду теперь в дом. Ну, в принципе, я все уже сделал. Да и делать было особо нечего. Я приехал больше отдохнуть. Послушать тишину. Это помогает, кстати, мне очень здорово. Здесь звенящая тишина. Тем более сейчас пошел дождь. Я просто сижу у камина. Сейчас буду завтракать. Не знаю, пить кофе, чай, читать. Телевизор включу, может быть. Новости не послушаю. Или поставлю какой-нибудь фильмец ненадолго. Отдохну и соберусь домой. Сейчас смотрю на огонь. И когда смотрю на огонь, у меня сразу какие-то мысли. Не всегда, наверное, может, умные, но интересные. Я давно хотел без Нади поговорить о нашем канале.
я не совсем понимаю многих наших зрителей. Для меня канал YouTube вот этот вот, для Надежды тоже, надеюсь, это не то, что доказать, что ты лучше всех, что ты супер-пупер. Нет. Это поиск единомышленников, друзей каких-то, общения. Ведь сколько людей, столько и разных интересов, не знаю, оценок и так далее. И YouTube позволяет среди миллионов выбрать вот тех, кто тебе близок по духу, там, я не знаю, по образу мысли, я не знаю, по вкусам. Выбрать единомышленников и с ними общаться. Я никогда не пойду на какой-то, не знаю, блогеру, который, ну, я не знаю, там что там, краску для волос рекламирует, или там об этом рассуждают, какие-то метросексуалы какие-то, как сделать блеск ногтей намного интереснее, привлекательнее. Мне это не интересно. Я просто не смотрю, я не даю оценок, понимаете? Я считаю, что оценки давать чьим-то вкусом, это само по себе, это уже безвкусица. Знаете, сколько людей, столько и мнений. Можно упираться, я не знаю, брызгать слюной. Один любит анчоусы, другой любит ананасы. И что из них вкуснее, они друг другу не докажут. Понимаете? Потому что ну так вот, так сложилось. Кто-то любит покой, не знаю, еще что-то. Кто-то любит, наоборот, драйв постоянный. Ну, это интерес, это человек, вот он, для этого YouTube и создан, чтобы найти себе вот эту нишу и там общаться. Потому что, ну, встретить единомышленников на улице намного труднее, чем на просторах YouTube, где ты можешь за вечер полмира скакать, посмотреть, чем люди дышат там и так далее, и так далее. Вот это, и понимаете, когда человек говорит, ой, как у вас тут скучно, да не смотрите, вы понимаете, вы найдите там, где вам весело. Кому-то это нравится, кому-то не нравится. Нельзя понравиться всем, да и нет такого желания. Потому что, ну что такое понравится всем? Значит, любить всех, значит, не любить никого. Понравиться всем невозможно. И когда мне говорят, что, допустим, вот это одинаково интересно, там, я не знаю, академику, там, земледельцу, и, я не знаю, кому еще. Я не даю оценок, там, умственный, там, интеллект и так далее. Нет, это разные совершенно вещи. Бывает, интеллект, IQ зашкаливает, но человек настолько дикий и совершенно не вписывается в среду, что аж страшно становится, как такие люди живут. Это не связано, понимаете? Это человек, вот когда ему хорошо, он создал себе какую-то среду, окружил себя людьми, которые ему интересны, которым ему комфортно. Вот это нормально. Вот для этого создан YouTube. Это лично мое мнение. И надежда насчет кулинарии. Тоже маразм. У меня супруга, моя Надежда, она не кулинар. Она домохозяйка. Она просто знает вкусы своей семьи и пытается как-то подогнать разные рецепты кухни там под наши вкусы. У нас вкусы вообще не совпадают. Это создает какие-то трудности, но мы вылезаем из этого. И поэтому то, что нравится нашей семье, может не понравиться и даже неприемлемо быть кому-то другому. Да ради Бога, понимаете? Это не значит, что вот это надо есть, заставлять себя там готовить по каким-то канонам. Кухня вообще это не каноны. Кухня это направление деятельности, понимаете, где импровизация, вариации, они могут быть намного лучше канонического рецепта, но опять же не для всех. Для кого-то такая вариация, для кого-то такое отклонение. Вот, например, самый простой пример. Все мои домашние, творог, я не знаю, как правильно, по-моему, никто не знает.
и вообще кисломолочные продукты предпочитают с сахаром сладкие. Для меня сахар, сладкие кисломолочные продукты — это такой нонсенс. Я просто не могу их есть. Для меня это наоборот. Надо подсолить, подперчить, заправить зеленым луком, сметану, допустим, или творог, или просто луком, и есть. Видите, насколько разные. Хотя мы уже долго живем в одной семье, в принципе, я могу есть все. Но для меня вот эти сахары и кисломолочные продукты, они и молочные вообще продукты, каши, несовместимы для меня. Остальные, как за милую душу, кашу с сахаром. Для меня это вообще, это, не знаю. Вот это в одной семье. А что же делать, там, не знаю, взять шире, там, во всем мире? Естественно. Даже разные народы, это раз. А во-вторых, разные, просто разные люди. Разные там пупырышки по-разному устроены, вкусовые. Вот и все. Поэтому это просто это кухня, которая она сама себя пропустила через себя для нашей семьи. Кому-то это подойдет, кто-то может добавить, что-то убрать. Это нормально. Это нормально, это я считаю. И поэтому говорить, фи, там, вы положили это, фи, так нельзя. Кому нельзя? Вам нельзя, вы не кладите. Вот и все. Это я просто к тому, что иногда получается какие-то недопонимания. Надежда эмоциональный человек, она очень переживает. И успокаиваю его, что среди миллионов всегда есть кто-то, не знаю, кто чешет правую руку, левое ухо. Ему так удобней. Это было, есть и будет. Не буду долго, что-то у меня мало минуточек остается. Не рассчитал я с памятью, что не пойму, что мне с памятью на камере. Вот так вот. Это то, что я хотел сказать. И еще раз. Ищите то, что вам нравится. Я никогда не даю оценок. Вот, например, я совершенно не понимаю музыку. Вот совершенно. Мне не дал Бог, я не знаю. Вот я би-моль. Не знаю, что такое фа-соль, знаю. И то я знаю, что она бывает белая, там красная, лобио и так далее. Не дано мне это. Но я никогда не скажу, не буду говорить, что те, кто любит музыку, они не правы, они уроды, они там, я не знаю, какие люди. Я говорю, что я не понимаю. Не понимаю, но я не отталкиваю. Так же самое вера в Бога. Знаете, вот интересно. Я не верю в Бога, там, Христос, в Аллаха, там, я не знаю, в Будду, как в такового. Но я никогда не осуждаю людей, которые верят. Потому что если человеку это помогает, человеку плохо. Он пришел в церковь, в мечеть, ему стало легче, да ради Бога. Пусть он верит, я не знаю, помните, как у Шакшана там, верую, там, спутник верую и так далее, во что угодно, хоть в КПСС верьте. Если вам это помогает, человеку в душе становится легче, он находит успокоение, может даже физически более облегчение, да ради Бога, для этого только одно это мирит меня с любым Богом. Хоть это Мапупу будет, хоть, не знаю, там, кто Вуду какой-нибудь, кто угодно. Это по поводу моей вот этой веры. И терпимость. Терпимость — это самое главное. Мне совершенно все равно, кто там на восток там коврик постилает. Но это его форма, он так проявляет что-то. Ему так хорошо, ему комфортно. Ради Бога. Главное, чтобы это было не в ущерб удобства и комфорта других. Вот это для меня самое главное. Допустим, если будет мула там орать и будить всех ночью, там, не знаю, там, я не знаю, как там у них положено, но это уже несколько неправильно, понимаете? И то же самое, как фанатиков я не люблю любых. Фанатизм — это вообще какое-то страшное слово, страшные люди, страшные явления. Ведь, смотрите, фанатики веры, они не более страшны, чем фанатики-атеисты. Вот подумайте об этом, это же ужас. Это фанатизм всегда плохо. Вот и все. Надо просто думать, включать мозги, и тогда все будет хорошо и прекрасно. Это я насчет того, что осуждать, не осуждать.
есть вопросы, в которых я не могу найти, допустим, я понять могу любого, понять, убийцу могу понять, если это человек. Если это звериные инстинкты, тогда для меня это уже не человек, он выпадает из этой обоймы, и тогда, что понимать, как можно понять животное, там, я не знаю, зверя, монстра какого-то. Там понять уже нельзя. То есть человеческие какие-то критерии, логика, она не подходит, поэтому понять нельзя. И когда мне говорят, что вот он не виноват, это психика там, ну, это он не маньяк и так далее, и так далее. Собака бешеная не виновата, что ее укусила там ежик или лисица. Она не виновата в этом, честное слово. Ну а что делать-то? Это средство защиты остальных нормальных людей от таких вот. Поэтому я не считаю, что болезнь это болезнь, это лечить надо. Приступ, да, возможно, если накатило как-то. Но это не значит, что не накатит завтра или послезавтра. Не было случая ни одного, чтобы кто принудительно лечился, выздоровел. Не было. Опасность для окружающих остается. Зачем? Это меня далеко понесло, наверное. Ну, наверное, и хватит на сегодня. На пока. Наверное, заканчиваю сиделки свои. Сейчас перекушу, поеду домой. Пока там закрою, что там не договорил. Надо закрыть, что-то я там наговорил. Подкладывать больше не буду. Пускай догорает. Тепло, здесь прям жарко. Но мне нравится. В доме не очень жарко, это как раз 17 где-то. Ну, комфортно, мне нормально, в принципе. Но посидеть приятно и в тепле. Особенно, когда с улицы придешь. На улице теплы. Уж не знаю, скоро пойду домой. В лесу немножко поснимаю. Хочу оставить немножко, еще минут 5 на дорогу. Утром не снимал, было сыро, полумрак, какой-то туман. Так мрачно очень было. Не очень так. Вот так сидеть — это кайф, честно. Ну так близко немножко. Я обычно сюда ноги, а сам в кресло туда, напротив. Ну, трудно снять самого себя с камином, зато здесь тоже хорошо. Это дрова. Запас небольшой. Ну так, на полдня хватило бы еще здесь. Здесь очень хорошо. Мне здесь очень нравится. Вот я когда приходил, сказал, что я не знаю, где мой дом. У меня 2 дома. Одинаково хорошие. Это тот же случай, когда нельзя сказать, что вкуснее клубника или селедка. Все зависит от настроения, от состояния души. Ну, что еще хотел сказать по поводу наших этих попыток. Мы стараемся делать красиво, но это другой вопрос, это для себя. Мы не стараемся, мы не гонимся за количество подписчиков, честное слово. Приятно. Но приятно не то, что цифры, типа спортивный интерес, вот 1000, 2, 5, 10, там, 100 тысяч просмотров. Нет. Приятно, что то, что ты делаешь, находит отклик, что такие же люди, как и ты, что таких много людей. Меня это радует, честно говоря. Вообще я считаю, что если бы все были такие, как мы, это было не жизнь, а вообще сказка. Но это отлично субъективное мнение. У меня самого тараканов выше крыши. И они такие хорошие, упитанные. Иногда усы такие длинные, что не спрячешь. Ну что делать? Если бы люди все были одинаковые, это была бы тоска. Это было бы, я не знаю, это было бы ужас. Кстати, вот это вот оболванивание, да, что всех под одну кремётку, всем нравится должно, но и тоже
это ведет к плохим вещам. Это вот оболванивание, социализм, фашизм, вот это все. Когда все хотели делать одинаковых, сереньких, до сих пор в Корее ходят, или в Китае ходили в костюмчиках одинаковых. Это не есть хорошо. Это я считаю. Все люди разные. А вот сделать так, чтобы большинству, или лучше всем, ну всем не бывает хорошо, это по определению, всем нельзя делать хорошо. Потому что некоторым плохо от того, что плохо, хорошо от того, что плохо. Ну как ты сделаешь? Нет, это философия. Это когда я один, меня несет немножко. Ну все, наверное. Домашний заканчиваю. Каминные посиделки. Да, кстати, я там сейчас, когда бегаю по Москве, снимать на камеру не снимаю. Камеры нет с собой. Да и не хочется, и лень, не всегда успеваешь. Время есть. Я просто по центру, когда шмонаюсь, я делаю фотографии на фотоаппарат. Ну, такие не очень хорошие, может быть, качество. Но я их выставлю. Они на бегу, они интересно, я нахожу точки, которые никогда раньше не видел, понимаете? Так интересно получается. Та же улица, которую ездил на машине 100 раз, а пошел пешочком, из переулка вышел и обалдел. Увидел, что никогда не видел. Так интересно. Я попробую, может, выложить подборку фотографий. Но я постараюсь сделать все-таки вот эти фотографии, подыскать с той же точки, с того же ракурса приблизительно. Там, лет 100 назад найти фотографию. Это еще будет более интересно. Но это требует время, конечно. И это будет просто такая фотогалерея какая-то с какой-то музычкой, там, с небольшими текстами. Но это интересно, это интересно. Мне, по крайней мере, меня это захватило. Надеюсь, вам это будет тоже интересно. Ну все, на все. Философия кончается, начинается сейчас обед, это естество, потом маленький отдых и 3 километричка по лесу. Чап-чап-чап-чап-чап. Электричка, и я усталый, но довольный, прихожу домой в бушлате, весь такой походник. Все, мой выходной закончился. Отдых, так, он дымок, печку топит. И я иду на паровоз. 21 ноября. Черт что. Вот этот фундамент меня прям заводит. Может такой настроить здесь, имея жесткий фундамент. Вот и все. Вон там какие-то девочки. Здесь сейчас я сниму. Удивительная штука. Я не знаю, что это за дерево. Но она похожа как верба, ветлана. Не знаю, что такое. Но вот эти, как розочки, когда летом, они зеленые, из листьев как бы. Что это, цветы? Правда, не знаю. Сейчас их очень здорово видно. Их много. Вот смотрите. Прям цветок, цветок. А это летом зеленые. Все это зеленые такие из листьев свернутые. Ну, конечно, осень, конец ноября отличается от октября, там, когда листва. Сейчас это несколько более мрачно. Ну, ничего страшного, значит, скоро весна. Сережки какие-то, растения, иван-чай, по-моему, здесь полно. Странно, здесь заросли люпинуса, а вот люпинус, видите, черные стрички, вот они. Это люпинус, его полно здесь. И вот это пушатцы, это небольшие, это иван-чай. Просто у нас это такие основные растения. Небо
мрачное. Ну, было, немножко было не солнышко, а синие кусочки неба. Солнца я не видел сегодня, к сожалению. Вот это та тропа, по которой я хожу и летом, и зимой. Зимой кто-то там проезжает, лесник или не знаю, там кто-то проезжает на, как они, ну, сани-то эти, электрические, не электрические, в мотосанях. И такая трамбовая, получается, большая лыжня, как бы, у него же гусеница широкая. Ну, тропа такая солидная. Сейчас ее там кое-где почистили, где мокрые места, сделали настилы, где такие исторически сложившиеся низины, лужи. Но поваленного леса очень много. Никто не чистит, это берется от него дальше. Эти еще нормальные, но я думаю, ненадолго. Вот такой же ждет, как эту. Нельзя, чтобы лес валялся, гнил на земле. Вообще тропа очень хорошая, она утоптанная. Даже корни вырубали, которые торчали, которые спотыкались. Я на платформе. Обратная дорога. Вот это вот серебро, разлитое на горизонте, это закат. Ну, еще не закат, но такой какой-то как сплавленный металл. А вокруг серость, серость, тучки, тучки, тучки. Народу ни души. Нет. Есть одна моя, но большая. Так что вообще такое впечатление, что во всем мире остался один я. Я никого не встретил сегодня вообще. Ни по дороге. Ну, когда ехал сюда, там человека 2 вышло, охотники. И вот я как ушел с платформы, все. Я не видел ни одного человека. Единственное, кто меня видел, это вы увидите. Ха-ха-ха. Такие мысли выходят в голову. А что, если будет вот так раз, и ты один? Неприятные мысли. Там Москва. Там Надюшка меня уже ждет, звонила, спрашивала. Волнуется, почему это? Туда она не могла дозвониться, и все. Легкая паника. Еду успокаивать. Сегодня раньше, чем вчера, в прошлый раз. Уже было темно, солнце село уже. Фонари горели. Как так вышло. Все, пока закрываюсь. Может, в Москве пару слов скажу хороших. Других говорить не умею. Я сниму последние секунды. Погода разгуливается, как вечер. Видите, солнышко проглянулось. Березки осветились. И сейчас я покажу, на что оно похоже. 20 ноября. Вот оно. Это юго-запад. Зимой солнце садится, по-моему, на юго-западе. Встает на юго-востоке. Красиво. Не скрою, красиво. Все. До свидания. На этой прекрасной ноте народ собирается потихонечку. Обожают эти белые березы на темных облаках. Ну, там где-то и синева проглядывает. Это тоже прекрасно. Красота, да? Да, необычайная красота. Солнышко.